Слышно на микрофоне этот звук. Такой шелест. Не шелест, в общем, это снег падает и барабанит по еще не облетевшим осенним кронам деревьев, некоторые из которых он еще зеленые даже. Ну, потому что весь сентябрь и был, температура днем была больше 20, ну почти весь. Листья не успели зажелтеть, на некоторых деревьях облететь. А потом очень резко похолодало и пошел снег. Вот недавно. Этот звук весьма необычный. Снег, который стучит по листьям. Что обычно, когда есть снег, уже нет листьев. Таких количеств, да еще зеленых. Когда есть листья, еще нет снега. Да. Будет слышно на микрофон. Надеюсь.